Ты настоящий, не так ли? Разве ты не понимаешь? Раз ты изучал меня, то должен был знать и о способностях Шарингана. Не так ли? Потому что я внимательно. Постоянно в голове эта песня о тебе. Будто кто-то присадил меня и примотал ко мне эту песню о тебе. Постоянно в голове мне теперь одно не справиться. Ты нравишься мне. Нравишься мне, одно нравишься мне. Шутки в сторону. Я знаю не только стиль молнии. Стихия ветра, ветряной кулак. I got some haters talking, they been getting rookie nails. They wanna go to war, I chew them up just like my fingernails. I roll a shot of fuck a chill, I can't afford the bill. But if I do, they know I get it popping like a 40 cal. Знай свое место, ничтожество. Oh.
Эти длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на лаве седан. Ты послушай меня, милый, придержи коня. Спроси у братьев, отпустят ли меня. Я там надену платье цвета баклажан, сяду к тебе в лаве седан. Можно я с вами потусуюсь? Нет, лучше иди переоденься, ты выглядишь тупо. Не тупо? Да, ты выглядишь как дура, чувиха. Заткнись, понял? Она красивая, она умная, она добрая. Проваливай. Кричит на дело, мы пошлем его хуям. Воду лишь двое, ты и я. Никому, кроме тебя, не было себе улыбаться. Потому что думала, вдруг ты будешь рождаться. А мой парень непростой, он сидит уж год шестой. У него пуля в пушке для твоей черепушки. А мой парень татарин, в любви авторитарин. У него пуля в пушке, ты у него на мушке. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина моя. Я дарю тебе всего себя.